Представители знака зодиака Телец. Тельцы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 29 января по 4 февраля. Давайте узнаем подсказки карт. Будем реалистами, это общий прогноз, и он не расскажет о личной истории каждого из вас, но я так надеюсь, мы с вами, тельцы, проведем приятное время, и все же какие-то подсказки вы для себя найдете, увидите, может быть, переложите на метафорические образы карт свою ситуацию, и какой-то жизненный пазл у вас таки и сойдется. Или допустите альтернативные варианты развития событий. И так тоже возможно. И основная тема – это у нас, что важно знать, и неожиданности. Что для вас будет в приоритете? Первая карта или что важно знать для вас, тельцы, с 29 января по 4 февраля. Неожиданности, какие могут быть на неделе с вами, и чему сейчас не время, или что может помешать, что будет помогать, что будет радовать вас, мои дорогие тельцы. Достанем карту «Что скрыто». Может быть, и вы чему-то не придаете значения. Ну, может быть, и от вас кто-то что-то скрывает. По основным сферам жизни: дела, работа, бизнес. Давайте узнаем энергия денег для вас на этой неделе. И личная жизнь. Что важно, что в приоритете на эту неделю. Никуда не торопимся. Правда, карта умеренности, но это карта еще и гармонии в душе, порядка в душе, когда не стоит себя, может быть, муштровать, подгонять, вы люди трудоспособные, и даже если что-то идет не так или не в том контексте временных рамок, как хочет этого телец, но бесполезно как будто ускоряться, ведь это старший аркан, значит, обстоятельства этой недели будут таковы, что, где-то придется проявить терпение и гармонию в душе вот за этот период, когда мы иногда вынуждены что-то ждать. Или, какая-то бывает и рутина по этой карте, безусловно, но как будто нет смысла ускорять. Мы не ускорим те события, наверное, которые как будто прописаны в небесных скрижалях. Почему? Опять же, старший аркан. Вот гармония в душе в принципе для вас важна. Или, может быть, карта говорит по этому старшему аркану: удели внимание самому себе, удели внимание своим планам, своему здоровью, своему самочувствию. Вот это идеальное время. Вообще, как будто, знаете, вы находитесь под защитой высших сил. И правда, сколько ты себя не тормоши, какой-то ход исторических, может быть, даже событий, которые вам определено, может быть, пережить или с какими-то ситуациями столкнуться, нам пройти вот этот путь придется, потому что мы на это не влияем, мы это не в силах изменить. И поэтому, наверное, и даже принимать с душевным спокойствием те новости, ту информацию, которая приходит в вашу жизнь, на ваш порог, и не воспринимать это эмоционально. Вполне вероятно, вот этот душевный покой, он убережет вас от ненужных переживаний. Неожиданности. Карта Иерофант, еще один старший аркан. Вот все то, что я сказала по судьбе, правда, тут у вас и будет по судьбе. У кого-то это может быть как обращение к высокой инстанции, к чиновникам, согласование каких-то важных документов, в том числе и финансовых, или, может быть, по поводу недвижимости. По карте Иерофант мы готовы учиться новому. Может быть, кому-то придется переделать какие-то документы. Кстати, мы учимся на чужих ошибках. Может быть, какая-то информация вас посетит, и вам придется принимать судьбоносные решения. И здесь тогда взвешенность, опять же, вот этот баланс в душе вам будет помогать. Да и по карте Иерофант, тут ты никуда не ускоришься. Ты тут и не замедлишь, и не ускоришь. Тут как будто все идет своим чередом для вас, мои дорогие тельцы. Нет смысла какую-то ситуацию тормошить, также и где-то себя. Для кого-то из вас, правда, могут произойти судьбоносные события. Все же по Иерофанту иногда предложение руки и сердца. Или какая-то ваша личная история, если она и была со знаком минус, то тут она либо выравнивается, либо уже виден какой-то итог по Иерофанту, правда? Знаете, если вам куда-то на этой неделе будет предложено отправиться, поехать, как будто нужно соглашаться, не идти вразрез с тем, что вам посылают словно высшие силы. Или
не плыть против течения, да, а рассмотреть как и возможности, так и как будто следовать по направлению или фарватеру вашей судьбы. Если она вас куда-то ведет, то значит это тоже зачем-то нужно. Если появляются какие-то люди в вашей жизни в течение этой недели, как новые знакомства, быть тоже внимательным. Вполне вероятно, этот человек вам еще пригодится или для чего-то вам высшие силы его послали. Есть какая-то судьбоносность в этой неделе для вас, мои дорогие тельцы. И у кого-то это может проиграться как и по работе, получить новую должность, удовлетворить свои личные амбиции, может быть, и на будущее словно взять нужные ориентиры, а у кого-то и в личной жизни изменения могут проиграться. Или у кого-то, как я уже сказала, посещение высоких инстанций, чиновников, когда вы что-то сможете оформить или заключить важные контракты, соглашения. Чему сейчас не время? Не время ставить на паузу. Вот посмотрите, выпадает аркан, как бы мы говорим, не ускоряйся, умеренность, да, будет все идти своим чередом, но и не ставь что-то на паузу. Не время сомнений и даже не время приводить мысли в порядок, не время анализировать что-то удивительное, а просто плыть по направлению судьбы. По четверке мечей не время сомневаться, что если у кого-то из вас вопросы те или иные по здоровью проходят, да, не думать, что вот даже какой-то первичный диагноз, предположим, он может быть окончательным. Тут могут быть вообще какие-то настолько судьбоносные перемены в любой сфере вашей жизни. И все, что касается вас самих, может быть, буквально физического тела, тут тоже, ну, как будто не время себя укладывать в постель или ставить на себе точку, что теперь будет так всегда. Это вот я по вопросу диагноза. Все-таки у нас четверка мечей – это когда мы, приводим мысли, тело в порядок, а вот в позиции как будто не замирай от страха, не замирай от того, что ты или какая-то ситуация для тебя может показаться патовой, или какой-то вопрос неразрешимый. Не ставь искусственно что-то на паузу, потому что ты в данный период времени или в какой-то момент не знаешь, как решить тот или иной вопрос. У вас все разрешится именно в свой срок, в свое время, и люди нужные встретятся, и нужные двери перед вами откроются. Поэтому, правда, не грустить, я бы даже так сказала, и не находиться в состоянии, когда я ничего не хочу. Может быть, и есть какая-то усталость у вас, мои дорогие тельцы, и тем не менее не время для искусственной паузы. Что вам будет помогать? Вам будет помогать какой-то отрицательный опыт. Это та ситуация, с которой вы уже сталкивались. И, знаете, это то, что вас прежде больно ранило или поставило в тупик. Но это было в прошлом, это не на этой неделе. Вас какая-то прежняя минусовая ситуация закалила и научила быть сильными. Вот как будто помогает наш опыт отрицательный, который нас научил не пропускать через эмоции, а видеть отстраненно ситуацию. Вам именно что-то подобное помогает. Может быть, это как раз те вопросы, как прежнее дежавю, которые почему-то возвращаются на этой неделе. Это могут быть как личная жизнь или нерешенные какие-то прежде вопросы, какой-то незакрытый, словно гештальт, но он уже вас не ранит, а вот как раз научил быть сильным или умению, опять же, хладнокровно видеть, что хотят от вас люди, что есть сейчас в какой-то конкретике, и никаких эмоций. Вообще не время, может быть, и ставить на паузу те вопросы, которые нужно, не переосмыслять, не устраивать глубокую философию, а поставить точку и больше туда не оглядываться. У кого-то и так. Как будто прошлое, оно закончилось, но должно для нас остаться в виде ситуаций, когда нам даются подсказки, чтобы мы не обновили какую-то ошибку. Что скрыто? А знаете, тут у вас может быть такая обстановка или вокруг вас. С одной стороны, семерка кубков, и именно в этой колоде как много желаний, много возможностей. Может быть, это вам придет предложение, как в личной жизни, которое вас вроде бы захватило, вдохновило,
А нам почему-то карты говорят, а у тебя была какая-то история, которая тебя тоже, может быть, сначала вдохновила, а потом все закончилось, ну, как-то не очень весело. И, с одной стороны, не хочу повторения ошибок, с другой стороны, а вдруг мне это будет полезно, и мне страшно, боязно что-то потерять, и я лучше поставлю на паузу и посмотрю, как будут развиваться события. А нам говорят, а нет, а выбор нужно делать. И причем какой-то однозначный. Тут вроде бы как эмоций много, вроде бы как и вариантов много, но выбрать-то нужно только один. Как будто не распылять свои силы будет очень важно. Да, что-то вы не ускорите, но и иллюзий строить по поводу того, что у меня сейчас, вот по крайней мере в разрезе этой недели, я могу попробовать себя и в одном деле, и во втором, и в другом, и распылить вот эту энергию. Нам как будто говорят, нет. Вот, наверное, есть вот эти судьбоносные события, которые нужно решать. И помогает вам конкретно какой-то отрицательный опыт. А скрыто, может быть, за счет наших эмоций какая-то конкретика. И даже если мы захотим что-то поставить на паузу, может быть, нам что-то очень дорого, а нам карта, тем не менее, говорит, а нет, а тебе нужно принимать какое-то однозначное решение. Дела, работа, бизнес. Шестерка мечей, и при всей своей, ну, такой темноте карта заслуженного успеха говорит о том, что у тебя вот-вот на кону какой-то прогресс и успех, но ты можешь это не видеть, потому что либо успех идет не в том, опять же, временном ключе, как вы этого хотели. Может быть, медленно что-то, но он к вам приходит, мои дорогие тельцы. У кого-то из вас вопросы будут связаны с перемещением или куда-то поездкой, оформлением документов. Кто-то из вас будет просто определяться, я еду или нет. Может быть, это человек к вам какой-то едет, или наоборот, отменяется поездка, но каким-то образом для кого-то из вас вот это самое перемещение, либо вас, либо людей, может быть, ваших родственников, ставит перед вами задачи. Как у кого-то это, повторяюсь, могут быть как документы, допустим, да, которые надо оформить, или по работе как вынужденная командировка, может быть и так, или если этот бизнес ваш, который, допустим, будет связан с творчеством, с каким-то ремеслом, с вашим личным делом, то тогда тут тоже есть прогресс. И знаете, чего бы ни касался, наверное, вопрос, успех у вас определенно будет, но на этой неделе вы не видите какой-то конкретики, мои дорогие. Поэтому, наверное, и карты говорят, что-то ты тут не ускоришь. И поэтому как идет, так и идет на этой неделе. Если что-то не получилось согласовать, ну и ладно, значит, этому и не время, и не место. Если тебя куда-то приглашают, то как будто нужно откликаться. Вот я вижу, по крайней мере, так. И что-то вы будете для себя, ну, как будто выбирать или делать важный выбор или принимать важное решение. Но успех как будто вам уже карта гарантирует. Вот интересно, что же это может быть? Мои дорогие тельцы, правда, противоречивые карты на эту неделю. Буду очень благодарна вашим откликам, как проиграется эта неделя. Финансы. Восьмерка жезлов. Это карта скорости. Может быть, вам приходит известие именно по поводу финансов, но это не сама, точнее, карта, которая говорит, что финансы именно приходят на этой неделе. Но какая-то информация к вам поступает. И знаете, надо откликаться, правда. Тут, может быть, придется собраться, подпоясаться и быстро куда-то поехать. И это будет, знаете, как сделать совершенно необходимо, иначе вы упустите какую-то возможность. Мы тут чего-то не можем отложить на потом. Когда восьмерка жезлов, это железно. Наша реакция предполагается. Это уже как посыл к каким-то действиям или есть тема, которую нужно обдумать. Может быть, это новость, которую тоже нельзя поставить на паузу. И где-то с учетом того вот опыта, в котором вы уже прежде были, вам придется что-то просчитывать. Тут что-то на повестке очень важное у вас.
может стоять кардинально важное, которое изменит качество вашей жизни, мои дорогие тельцы. Что-то не прошляпить. И хоть не говорят напрямую про деньги, где-то и не замечтаться, не зазеваться будет тоже важно, иначе что скрыто? Вот как будто скрыто может быть за какими-то либо иллюзорными мечтами, либо за какой-то многозадачностью, либо за многими предложениями, когда есть большой выбор. А выбор нужно делать по сути, с учетом какой-то реальности, предыдущего опыта и какие возможности вам дает судьба. В личной жизни карта императора. У кого-то из вас проиграется человек конкретный, который хочет, чтобы все было так, как по его желанию, или привык командовать. С другой стороны, это могут быть и ваши энергии, когда нам говорят: будь и ты император, возьми ответственность за свою жизнь. Хотя для вас очень свойственно, что вы чаще-то не надеетесь ни на призрачную дачу, ни на каких-то императоров, мои дорогие тельцы. Ну, вот такие карты вам выпадают. В личной жизни может быть смена статуса, вот для кого-то, правда, с учетом умеренности и карта Иерофант, а для кого-то из вас это будет важное решение. Карта статусная может говорить о построении карьеры или новых возможностях в бизнесе. Император не говорит о любви. Император говорит о власти. И когда хочется сделать по-своему, и вам, скорее всего, захочется в какой-то личной истории сделать именно так, как вам может быть выгодно, может быть надежно, мои дорогие. И не хочу я никаких больше троек мечей или четверок мечей, не хочу я никаких пауз или каких-то качелеобразных отношений. Вот что-то вы тут будете выбирать, и у каждого этот выбор будет по-своему. У кого-то он будет касаться дела, работы, бизнес, правда, или какой-то поездки. Может быть, мои дорогие, финансовой истории. А у кого-то это будет личная жизнь. И здесь по-разному. Или вы будете в таких энергиях, или вы столкнетесь с человеком, который где-то давит на вас своим авторитетом. И вам, как кстати, может захотеться в чем-то поставить точку, потому что какая-то история, я словно устал, мне это все надоело. Но эмоциональный баланс вот точно вам помогает. Противоречий может быть много для вас, мои дорогие тельцы. Эти противоречия могут быть извне или разная информация извне. И значит, определяться как будто с чем-то придется. Перекладывайте на себя, мои дорогие, 3 старших аркана. Смена статуса как будто точно вам, где-то уже спрогнозирована. Либо она у кого-то через деньги проиграется, либо получение новой должности, либо личная жизнь. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.